Здравствуйте, свидетели секции Унимога. Короче, в очередной раз поговорим про тормоза. Их хоть и придумали трусы. Короче, с двух машин, с такой и с такой. Тормоза. Так, это у нас колодочки. Износ колодочек. Самый разнообразный. От полного отсутствия до отсутствия наличия. Это самое, то есть вот позжирало, короче, все. При откручивании лопнула головочка на 16. Поршеньки превращаются вот в такое Г. То есть что-то вытирается, что-то уже, чему-то уже капец. У Discovery какие-то поршеньки такие, забыли на них сделать буртики. Вот это уже сплошная ржавчина. То есть получается поршенек без пыльника вот так торчит снаружи. Пыльник, вот здесь такой манжетик малюсенький. Это самое заржавело все до такой степени. Короче, там, где можно достать, вот, допустим, тойотовские, они там повыдувались воздухом, можно повыдавливать тормозами чуть-чуть. А вот дискаверевские сказали нихт. Пришлось к большей части поршней варить болты. И потом с помощью пневмозубила и какой-то матери добывать. Еще какие-то могут быть горячие, поэтому если я начну визжать, как сучка. Тут комментатор у нас затесался. Это самое. Голос за кадром. Да, этот сурдоперевод, блин. Короче, вот внутри вот этот ржавеет бурт. То есть просто вот если их там почистить, помазать, это самое, ничего не даст. Они должны быть с завода вот такого вот гальванического покрытия. Это гальваническое покрытие успешно загнивает. Вот даже в таком месте, где просто прижата поверхность к поверхности. И он превращается в такой ржавый кусок говна. Говно — это же литературное слово. Это самое. И вот эта вот часть, она, получается, приклинивает. Тут поршеньки некоторые были на вид, вот даже, ну, неудачный пример. Ну, короче, какие-то были, когда внутрь него смотришь, что он вроде бы даже и не ржавый, он вроде бы даже мененный. И вот на Discovery такая же фигня, там похоже один суппорт мененный. Но вот эта вот часть, она заржавевает, даже если ее просто пошкрябать, то есть я их чищу в пескоструе, потом крашу, потом запекаю в духовке вместе с пирожками, с обедом разогреваю, поэтому такое настроение всегда приподнятое. И после этого оно хоть как-то ходит, потому что вот я показывал там видос мерседесовское качество хваленое. Тоже вот в этом месте пошли ржаветь суппорта и клинит тормоза, и тормозов нету, колодки съедает, что попало, короче. То есть вот в таком состоянии, блин, большая часть поршней. Там еще засвечивает, конечно, свет. Их как-то там под другим углом, если посмотреть, ну им просто капец. А вот это, кстати, горячий, слышно через перчатки. Это вот известный болт, на котором испытывали всякие сабельные пилы. Сабельная пила отстой. Это самое, не рекомендую. Сегодня пользовался сабельной пилой. Тут один неопытный водитель оторвал мне на прошлой покатухе глушитель, вот, чтобы поставить его на место. Ушло 4 часа рабочего времени. Очень жаль времени, очень жаль, что люди такие бывают какие-то безответственные. Ну, это все так я говорю, потому что YouTube не разрешает материться. Это самое. А так-то, да. Вот, в общем-то, если задумаете делать тормоза, то вот это вот самое важное место. Можно все вот это вот покрасить порошковой краской, а вот здесь все равно будет гнить, и новые поршня не будут ходить. Вот сейчас еще покажу на прадовских. Есть вот суппорта, которые, ну, вот здесь вот тоже видно, вот эта вот поверхность, она начинает ржаветь. И это, получается, под пыльник попадает. Вот видно по всем, что вот эта рабочая поверхность, она ржавая. Но где-то были, вот, одна сторона практически новый. И суппорт такой, он какой-то в руки берешь, как будто он мененный. Но вот уже все равно под пыльник полезла ржавчина, и все равно она съедает, и все равно его начинает клинить.
вот все с ржавчиной. Все, всем спасибо за внимание. Там лайки, подписки, все дела. До следующих встреч. Спасибо, что смотрите, спасибо. Там комментарий был такой, его перепостили в вайберовскую группу, народ прямо заценил вот про то, что там просто человек в курсе всех событий, хотя находится очень далеко от нас. Все, всем спасибо, счастливо.